Сама для жизни и супер дворцы. Тотальная застройка округи Киева продолжается. Сотни гектаров земель теперь за высоким забором. Можно не снимать. Снимите камеру, пожалуйста. Я же... а ты, ну, это уже приватно. Мы пролетаем над элитными городками в самых престижных районах Киевской области. Самые дорогие леса, озера и реки Украины. Тут же самые главные поместья страны. Не имеет большего счастья, чем родиться среди вас <плес> и жить среди вас. Мы его с нетерпением читаю. Места жительства Бомонда давно рассекречены. Остается лишь вопрос, кто управляет этой элитной жизнью? Кому доверились богатые люди? Ну, по-разному. Показывал и 9 миллионов показывал декларация. Ну, разные. Ну, рухомость, ресторан, бизнес, будивность. Ну, бизнес. Только сегодня секретные материалы покажут, как живут головы випсел, городков и не только. 34 земельные делянки не количество квартир та навіть сила яхта. Кто рай, даже администрации живет на широкую ногу тайны благополучия, как за 10 тысяч гривен в месяц построить роскошный дворец. Ну, вы знаете, я с бедной семьи. Тернистый путь трактористов миллионеры. Но машина не моя, скажем, я на ней Раскрываем секреты чиновников. Как они умудряются жить лучше самых состоятельных бизнесменов. Так, в чем проблема, я не Двухэтажные избушки, отбитая плитка и еще довоенный ремонт. Это же мы находимся в помещении детского будильника, то есть детского садочка. В таких условиях с утра и до вечера трудятся некоторые сельские головы. В кабинетах размером чуть больше 20 квадратных метров решают земельные вопросы на миллионы. Это село в 20 километров от Киева. Масштабы этой застройки шокируют. Такому поместью позавидовала бы даже хозяйка Букингемского дворца. Кто из украинских олигархов перещеголял королеву? Поговаривают, блеснул архитектурным вкусом аграрный магнат Олег Косюк. Но интересно знать даже не имя хозяина, а то, что замок этот построен фактически на костях, на заповедной территории Хотовского городища, где должны проводить раскопки поселений скифских племен. Историки говорят, тут не то, чтобы строить, на машине ездить нельзя. Неужели Головохотова не заметил грандиозной стройки? Идем в гости в сельсовет. Тут, кажется, сплошные трудоголики. Напугание пугание в тифке для депутатов сельской рады. И дома у них тоже приличные. В этой нескромной избушке у леса, говорят, живет хозяин коммунального предприятия села Евгений Волошин. Какие же это канализации нужно было прочистить, чтобы насобирать на такую виллу? Это будинок директора коммунального хутинского, Волошина Евгения Евгеньевича. В коммунальном нет ни трактора, нет ничего. И вилла, надо думать, не одна. Ведь эту главный коммунальщик уже выставил на продажу. На сайте честно указывает, хоромы на 500 квадратов, земли 50 соток. Готов отдать фактически даром каких-то 20 миллионов гривен. При зарплате в 2900. Рядом с ним живет и самый главный в селе человек. Сразу три участка по соседству оформили на его дочерей. Тут есть где и погулять, и спортом заняться. Это 80 соток они приватизовали. Неужели все это нажито непосильным мэрским трудом? Не знаем, как легальные возможности, но время на это точно было. Голова села Николай Беспечный заботится о Хотове уже как 20 лет. За пять 5 000, э, Вот только, к сожалению, делиться с нами секретом успеха он почему-то не желает. Я благодарю вас за это. Мы намагаємося жить на доходы семьи и родины, которые мы получаем не все скрывают свои миллионы. Доброго <laughs> дня. Александр Туренко, глава престижного района области Обуховского. Не стесняет, заявляет, да, миллионер. Показывал ей 9 миллионов, показывал. Декларация. У меня есть квартира, будинок есть. Есть яхта. Показал в хату 500 квадратов. Бывший бизнесмен, как утверждает, неожиданно стал чиновником. Ну, духовность, ресторанный бизнес, кризный бизнес. Он демонстрирует авто. А на работу, в принципе, есть у Конечно. А -а -а. Хорошая машина, нормально. А -а -а. и привет. И даже имеет не один пистолет. И? Ничего себе. Это уже практично. Но почему-то человек с миллионным состоянием. И внимание 34 только официально зарегистрированными земельными участками. Идет на зарплату 4 тысячи евро. Глава Буховской райадминистрации демонстрирует нам тепловизор стоимостью 15 тысяч евро. Он его купил специально для того. Навещик? А я вам скажу, с 20 квитня 2014 года. Я продав все, що міг продати. Ділянки, автівки попродавав. Спортивні машини, 1400, Доларів. Пішов на війну. Йому довелося пройти АТО, воювати за страну, свою жизнь і життя товаришів. Цінності інші з'явилися. Знаєте, коли вам зачитують вирок і до страти вас приречують, взагалі по-іншому на життя дивитися. Повірте. Коли вас вивозять звідти сліпим, вивозять. По-іншому взагалі на все дивитись. На, на статок. Ну все, взагалі на все по-іншому. Ну і після служби він залишається в строю. Війна хоч уже на другому фронті, але продовжується. Тут своя війна. Там війна була чітко така. Там ворог тут свої. А тут ты не бачишь врага, а он есть Сплошь и рядом за должности сельских голов мэр и глав администрации идут настоящие войны. Официальная зарплата глав сельских советов в Украине всего ничего. В среднем 4-5 тысяч гривен. За что же в таком случае драться? Было намыто в районе 200 миллионов. То есть это была достаточно популярная схема. И реконструировать неисходящие сети. Так проходят заседания в Катюбинском. Его живописные лесные гектары просто под боком столицы. Не дают покоя застройщикам нынешнего мэра поселка Ольгу Матюшину. Из заседания пытаются вынести, как говорят, люди бывшего мэра, скандального Вадима Садовского. Скандального тем, что его заподозрили в деребане Бучанского заповедника. После истории с массовой распродажей лесной земли его попросили на выход. Избрали новую голову, однако старые жаждут реванша. Квитни квитне Була а, фактично здійснена спроба щодо захоплення рейдерського захоплення Коцюбинського. Тобто, мене було нелегітимно усунуто від виконання посадових обов'язків. Ольга Матюшина уже второй год борется за кресло мера скандального ПГТ. Отстаивать вместе с креслом мера ей приходится самое ценное, что тут есть – Ну, і що таке 4,5 тисячі га рекреаційного лісу навколо столиці. Це мільярди. Матюшина хорошо знає, за чим ідуть сільські голови, такі, як її попередник. Деньги тоді умудрялись відмивати навіть на дитячих садиках. Найцікавіше було півтори тонни солі на рік. Я кажу: хто з'їв півтори тонни солі? Кажуть, ваші діти. Я говорю, це що 8 кілограм на день? Ну, Це нереально, щоб діти з'їли. Поэтому... и по другим эпизодам есть уголовные дела. Ольгу Матюшину восстановили на должности нового мэра скандального городка. Но она утверждает, в борьбу вступают уже новые лица и силы. Мэры соседних и еще более состоятельных городков. Их мечта – разорвать Катюбинское на кусочки. За что болят головы глав сельсоветов? Смотрите далее. Вспомьтесь, это главный парень на селе Иванковичи. Для меня Иванковичи – случайно село. Село с простым названием и непростыми жителями. И там поселок СБУ, там да. какой-то новый поселок, там кусок именно конкретно СБУшники. Там и бывший председатель СБУ бы там этот Раченко, там Бандин. Местные поговаривают, их мэр совсем не так прост, как кажется. Я с бедной семьи, вот, и прошел, скажем, не токаря, и медичного противника, официантами по багатьох закладах киевских противоположных. Он долгое время работал на предприятии нефтегаздобыча. Когда министром был Юрий Бойко. Опального соратника Януковича местные считают родственником и чуть ли не дядей Руслана Еременко. Вы с фамилией, что можно. Кстати, по совпадению в этом селе у Юрия Бойко тоже есть вилла: возродить страну, защитить людей. Слабо. А самого майра год назад поймали на взятки 24 тисячі доларів. Написано, що ви вбрали хабар. Мене звинуватили, звинуватила людина, яка займалася якимось у когось вимаганням. І просто сказала, що вона вимагала це для мене. Тут триває. Не то, що ви попутал, просто його клянеться підставили. Скажу чесно, випадково. А хабарі вам пропонували? Намагалися. І ще не взяли? Честно скажу, это не Молодой глава опровергает слухи о богатом дяде. Он, мол, с бедной семьи. И сегодня живет исключительно на зарплату. Мои батьки работают. Працюють батьки дружины. Мы им помогаем. Они нам помогают. Так и живем. В декларации 85 тысяч гривен и мотоцикл. Покажите пожалуйста. Это подарок тещи на день рождения. стоит около 6 тысяч гривен. Это ваше зарубительное платье. Это подарок. Его жене, кстати, тоже подарили машину. У на И что бы вы думали, вот этот дом им тоже подарили. Родители жены. Кстати, его мэр называет совсем недорогим. Мол, теща для него ничего не жалеет. Еще один любитель прибедняться. Главный в Бориспольской администрации Дмитрий Воронин. Ну, а кому не подобается, еще его хвалят? Судя по декларации, он живет. Хотя нет, не живет, а мучается на 2333 гривны в месяц. Это значит, правильно, так оно и есть. Но каким-то удивительным образом на минималку он содержит не только семью, но и огромный автопарк. Итак, внимание, только официально у главы Бориспольской ОГА четыре элитных иномарки стоимостью не менее 100 тысяч долларов. Я. Я не ездил на них. То есть это весь рік. две Нет, не ну, поставили. Ну, ну уже... Чего-чего, но, но, ну, вы... но бензина у главы администрации точно хватать должно. Судя по всему, именно на нем он и делает бизнес уже который год подряд. Видите, вы, вы не фиксируете то, что... Э, ну, есть где может прокомментировать, да? Хорошо, к тому же на него официально оформлены также четыре земельных участка и три квартиры в столице. Все у вас неправильная информация. Но глава продолжает убеждать, он действительно живет на зарплату. Никакого бизнеса у него нет и вообще он пришел менять страну. Влада должна быть прозорой. И перед всей страной обещает нам показать, где же он обитает-то на свою минималку. Я проживаю в улице Академика Крылёча. А куда вы нас запрошуете? До дома? Можем она Но через пару днів різко міняє ніні. Мені дуже неприємно. Звісно, хотів я з вами поштовхуватися. І на чайна кава запросити з родиною познайомитись. його показав. Сабать показати. Ми розшукали будинок, в якому судячи зі слів, проживає Дмитро Олександрович. Зараз і перевіримо. Телеканал 1 плюс 1. Мене звати Антоніна хочемо запитати про ваших сусідів. А там проживає Воронін? Ні, ні, він тут не живе Остра родна. А сестра проживає тут. Я проживаю у вулиці Академіка Крильочити. Як не соромно Дмитро Олександрович, влада повинна бути прозорою. точніше дочні літім другим нашим героям Красива мерська хата. собственный крытый бассейн. Сад, газоны, версальские тропинки и миниатюрный летний домик. Сколько же сотен лет нужно было трудиться, чтобы за ежемесячных 10 тысяч гривен зарплаты выстроить такое поместье? Внимание, мастер-класс от мэра Бучи Анатолия Федорука. Ми взяли і зробили. Поки він скромно довольствується єжемісячними 10 тисячами, його жіна приносить в сімейний бюджет 18 мільйонів гривень. А вот і кум мера Федорука – Владимир Карплюк. Ми не пропихнемо його ногами, руками ніхто його від нас не пропихне. же мэр городка Ирпень. Я работаю в Ирпеньске миски ради. Именно его нечистые силы пытаются отвоевать часть Катюбинского, утверждает Матюшина. И бьют активистов, и нападают, и погрожают. Вот это уже все есть. Карплюк известен как обладатель 67 квартир. Что я сделал И одного небольшого домика. Доброго дня. Мы хотели спросить у него обо всем лично, но что-то пошло не так. Мы работаем без пресса. Ну, это уже Может, ты все таки пусть этому моего оператора. Жизнь следующего мэра старых безрадичей отличается кардинально. Крышу, Он, представьте себе, живет не в элитном поместье, в простом неприметном доме. В 200. Это было 1800, а сейчас 200. Я пенсионер, пенсия у меня была 1114 рублей, и ту забрали. Его село считается элитным. Тут поселился сам Виктор Ющенко и вся его уже не молодая команда. Также тут неоднократно видели экс-вице-премьера Сергея Тигипка и многих других ВИПов. Петр Михайлович, хоть и знаком со своими постояльцами лично, на его жизнь это не влияет. А вы где спутали? Там в а, да. Здесь, Далить, баба, у вас да. кухня. Мы нагрянули без предупреждения. И пока его супруга рвала бурьян, его сын провел нам экскурсию. Саша, покажи, ванна, кухня. лексуса у главы крутого села Киевщины Ланос. Вместо страусов – поросята. Курка есть, яйца есть, порося есть, воду ему, грудь есть. Мэры бывают разные. Не всех интересует Дерибан. Хотя таких надо признать все меньше. Как раз сегодня под Одессой задержали сельского голову со взяткой 200 тысяч гривен. За столько он продал участок, доверенный ему селянами, земли.